завоевалась. Да еще. Думаю, что вы меня... Давай, Владик, вот, давай. Вот он, все. Всем привет! С вами Владик и Максим. И сегодня мы пришли к озеру прогуляться, посмотреть разных водных животных. Да, ребята, привет! Мы приехали на очень красивое озеро. Оно находится у нас в парке. И здесь водятся и лебеди, и разные утки, и черепашки, и рыбки. И мы хотим пройти с ребятками и посмотреть. Ну и вам показать. Да. Ну что, пойдем смотреть? Да. Поехали! А вот и царевна лягушка. Из сказки к нам пришла. Владюша, что она там читает? Квак-квак-квак-квак-квак-квак. Класс, такая красавица. И у нее сверху еще маленький лягушоночек. А вот еще лягушка. А, еще лягушата вон внизу. Вон их сколько. А это мама лягушка, наверное, читает им на ночь сказку, да? Да. Мы пришли на озеро посмотреть лебедей. Это Владик, вот Владик. А вот Максим маленький там вот здесь. Владюша, как тебе лебеди? Нормальные, красивые. Очень классные, очень красивые. Их тут только так много на этом озере, да, мы нашли? Тут еще утки. И утки. И кого мы еще встретили? Черепаху. Вот ребята наши стоят, смотрят черепаху. И Владик пошел смотреть. Есть там, ребят, плавает? Тут рыба большая. А вот и черепашка плывет. Тот, кто хочет забрать черепаху, берите. А вот сразу лебеди заодно взять. Да. Какая она классная. Смотрите, какие лапки у нее. И рыбки за ней плывут. Ребятки ищут золотую рыбку, Была вот такая. чтобы загадать ей 3 желания. Да, ребята? Смотрит на нас. Я тоже хочу сниматься. Она тоже хочет с нами в YouTube? Ко мне черепашка. Владику приплыла ближе. Владик, смотри, почти можно ее потрогать. О, можно ее еще взять. Привет, черепашка. Она по кругу плавает. Медленно-медленно плывет. Вот. Там лебеди чистятся. Да, на этом островке живут лебеди. А вот и уточка к нам приплыла. А вон лебеди. Гуси-лебеди. Смотри, какая она красивая. Смотри, какой лебедь. Она быстро. Макс, смотри, как быстро плывет уточка. Ух, какая. Утка-утка. А какая красивая голова у нее. Максимка, а ты кого еще увидел? А вон золотая рыбка приплыла. Водичка темная, ее очень плохо видно. Там плывут лебеди. Да, Ника, ты у нас сегодня вся в белом. И к тебе поэтому и лебеди Сейчас приплыли. подумают, я лебедь. Да, подумают, что ты... Я плавать умею. Подумают, что ты тоже маленький лебедь. А он смотрит, уток плывет. А где утка? Вот какие уточки к нам плывут. Эти уже другого цвета, да, коричневые все. И целой стаей плавают. Друзья! Это наши друзья. Друзья, привет. Посмотрите, ребята, как близко лебедь к нам приплыл. И еще один. А как их погладить? Смотри, как он плывет красиво. Они ближе плывут, и я их погреваю. И уплыли вместе всех. Да, их надо чем-то подкормить, чтобы они приплыли ближе. Чем?
И нырнул. Ой, ты где? Смотри, как вверх хвостиком поднялся и хвостиком. Тык-тык-тык. Вот он. голова мокрая. Мок. И еще один ныряет. А ты будешь? И теперь и этот тоже. Нет. Вот он прямо. А сейчас как? Не, ребята, осторожно. Мама, он шипит. Ты сказал, что ты плавать не умеешь. Ты ж плавать. Сейчас укусит. Мам, Я дотронулась. а лучше тоже. Владик, давай я тебя за руку подержу. И другой, быстрее, да быстрее. Стой. Я просто завоевалась. Да еще. Думаю, что вы меня трогаете? Но они же так шипят страшно. Давай, Владик, вот, давай. Вот он, все. Максюша хочет погладить. Они уплыли. А вон еще. Смотри, какие лапки. А вон ныряет. А нет, все уплыли. Максимка, смотри, сзади еще лебедь. Вот он плывет. Смотри, прямо к тебе плывет. Он уже ее съел, Максюша. Мишка рыбку не отдаст тебе. Всем плавать. Влад, иди нырять. Владик уже идет нырять, одевает плавки, идет нырять. Ребята, ну что, понравилась вам наша прогулка? Да. Очень интересно, да, сегодня мы посмотрели и птичек разных, и черепашек, и даже золотую рыбку увидели. И лебедей. Да, и самое главное, посмотрели лебедей. Друзей. Они стали теперь нашими любимчиками. Они такие красивые, да, ребята? Да. Максим, а тебе понравилась птичка? Нам еще удалось потрогать их свой хвостик. Да, за хвостики мы их даже потрогали. А пока они ныряли, мы их трогали. Они искали еду, да? Да. И нам удалось их погладить. Вот такая вот прогулка была. Да. Ставьте лайки. Подписывайтесь на наш канал. Всем удачи!